Я молюсь, чтобы Господь дал и обновил слышание каждого сердца, и глаза каждого сердца были обновлены, чтобы сегодня мы могли видеть, слышать, быть чувствительны и разуметь то, что Господь уже говорит через сестру, и то, что мы будем продолжать говорить. Хорошо? Я молюсь за каждого из вас во имя Иисуса. Я благословляю твое сердце, чувствительность к Духу Святому. Я открываю уши твоего сердца, чтобы ты слышал, и глаза твоего сердца, чтобы ты видел. Во имя Иисуса. Итак, Первое царство. Мы откроем 17 главу. И мы прочтем с 32. «И сказали Давид Саулу: пусть никто не падет духом из-за Голиафа. Раб твой пойдет и сразится с этим филистимлянином». И сказал Саул Давиду: не можешь ты идти против него, против этого филистимлянина, чтобы сразиться с ним, ибо ты еще юнош, а он воин от юности своей. И Давид сказал: раб твой пас овец отца своего. И когда бывало, приходили лев или медведь и уносил овцу из стада, то раб твой, я гонялся за ним, нападал на него, отнимал из пасти его. И если он бросался на меня, то я брал его за космы и поражал его, и умерщвлял его. И льва, и медведя убивал раб твой. И с этим филистимлянином также будет. Потому что так он поносит воинство Бога живого. Дальше мы читаем, он повторяет опять эти реплики. И дальше мы читаем, что он дал ему определенную одежду, оружие, он оделся, но из-за того, что не мог, он сказал: я не привык, это 39 стих, и снял Давид все это с себя. И взял Давид посох свой в руку свою и выбрал себе 5 гладких камней из ручья и положил их в сумку, которая была с ним. И с сумкой и с прошей в руке своей выступил против филистимлян. Аминь. Итак, скажи 5 камней. Скажи 5 камней. Вы слышали сегодня число 5 у нее, да? 5 камней. Число или цифра 5 в Библии и в Новом Завете и для нас имеет большое значение. Кстати, сегодня ты будешь служить, да? Хорошо. Спасибо, что я вспомнил. Ты меня не напоминал. Так. Если ты меня напомни, мы бы сначала дали тебе, а потом я. Ладно, хорошо. Напомни мне к концу, чтобы я не забыл. Потому что я погружусь в слово, я могу забыть. Скажи 5 камней. Всякий раз, чтобы войти в какое-то призвание и достигать максимум призывания, которое мы имеем от Бога, число 5 будет необходимо. 5 камней. Почему не 6 он взял? Почему не 4? Некоторые вещи, которые мужи Божьи делали в Библии, они, не осознавая этого, были водимы духом. И они что-то делали, порой не предполагали, почему не так, а почему не по-другому. Они делали, как будто бы просто пришли на ум. Но потом проходят веки, и мы сегодня узнаем, что он не просто взял 5 камней. Хотя, если спросить у Давида, он мог бы сказать: ну, просто мне было на сердце взять 5 камней. Если один я промахнулся, второй, если до 5 раз. Поэтому, но на самом деле, это пророчески. Каждый раз, когда мы входим в призывание, если Господь дал нам по своей милости войти в какое-то служение или призвание,
до того дня, когда мы достигнем максимум, апогей в силе именно в этом призвании или в этом деле, у нас будет 5 битв. Скажи 5 битв. 5 камней означает, символизирует 5 битв. Если человек не выиграет все 5 битв, он никогда не может войти в топ или в максимум именно своего призвания. Поэтому Давид взял 5 камней, пророческое количество битв. Слушайте, до этого мы читаем, когда филистимляне начали поносить царя Саула, народа Божьего и Бога. Но вы читаете Библию, вы знаете, что он пришел туда, чтобы принести еду своим братьям. А потом он начал расспрашивать о том, я слышу, что люди, наш народ прячется, даже наш ФСБ прячется. Что же происходит? Ему рассказали о Голиафе. Вот это не обрезаны. Вы что? А что будет с тем, кто победит его? Вот. А потом братья начали, что ты пришел сюда? Возвращайся домой. Мы знаем твое дурное сердце. Ты гордый. И вообще ты пришел, чтобы смотреть на битву, на сражение. Он говорит, нет, я принес еду. Я просто... Нет, мы знаем. Видите, как братья относились к Давиду? Они говорят, мы знаем твое дурное сердце. Я об этом уже говорил однажды. Смотрите. И после этого ему дали поговорить с царем. Я верю, что это была рука Божия. И он говорит, почему народ Божий падает духом? Царь не падает духом, потому что раб твой, Давид, я пойду сражусь. Он посмотрит, ты еще молод, а этот человек с детства натренирован. Итак, дьявол до... Вы со мной? Дьявол и некоторые павшие ангелы и бесы, они издревле и даже до издревле натренированы в битве. Сатана – это воинствующий дух. Его павшие ангелы – воинствующий дух. Поэтому вы заметите, у них имена всегда связаны с битвами и с титулами, как в армии. Поэтому Павел перечисляет их, что есть престолы, есть власти в Поднебесье. Есть кто еще там? Начальствующие, мироправители тьмы века сего, дух злобы. То есть они всегда сосредоточены на битве. Иисус – это воинствующая личность. Аллилуйя. Поэтому его от начала назвали Лев от колена Иудея. То есть хозяин джунглей. Земля поменяли Бога как джунгли. Поэтому должен туда прийти Лев, чтобы победить. Кто же ходит в этой джунгли и съедает людей. Поэтому Иисус, с одной стороны, кроток и смиренный. С другой стороны, он воинствующий Бог. Бог, он воинствующий Бог. И Давид, давайте поговорим с вами чуть-чуть о Давиде, о котором в последнее время с братьями мы разговаривали. Давид – это воинствующая личность. И из-за этого Бог выбрал его в царство. Лидер не должен быть в духе, с духовной точки зрения, не воинствующий. Всякий лидер, который Бог доверяет, быть путеводителем, или идти первый, впереди других, или учить других, или наставлять других. Бог предполагает, что этот человек не по-физически, нет, в духе, по духу, он должен быть воинствующий. Потому что Царство Божие и все хорошее от Бога, чтобы они пришли на эту землю и воплотились, этим надо брать чем? Войной. Иисус сказал, даже Царство Божие силой берется. Это духовная война. Дары твои, чтобы они умножались и двигались. Тебе надо быть в духе, не физически, воинствующий. Физически мы должны быть смиренные. Мы должны быть простыми, мы должны быть доброжелательными, дружными, готовы даже поплакать, чтобы кого-то поддержать. Но в духе мы должны быть другими. Иисус был очень нежным, очень смиренным.
Выгнали здесь, он и не поорет, пойдет в другое место. Сказали, в наш город не войдешь, уходи отсюда. И наехали, сказали, хорошо. То есть он как будто бы такой, но когда он въезжает вдруг начинает действовать, ты видишь, что этот человек не человек, он другой. Давид был таким. Я верю, что это один из пунктов, из-за чего Бог выбрал его царство. И мы видим, что Давид пророческим образом взял 5 камней. Это пророческая цифра, говоря о том, с того дня, когда Бог дает тебе дары или призвания, до того дня, когда ты можешь совершить и войти в максимум своего призвания, тебе придется преодолеть 5 сражений. И первое сражение, он говорит, раб твой пас овец своего отца. Но когда лев или медведь, ты представляешь льва? Или медведь. Когда лев или медведь приходил и украдывали стадо, и у нас, я погнался, я забирал обратно. А если он набрасывался меня, я поймал его, я душил, бил и умерщвлял. Братья сказали, у тебя дурное сердце. Ты ищешь сражение. То есть братья Давида видели его гордым. Фантазер. Я верю, что когда он приходит домой вечером, папа, все хорошо с овцами. Брат спрашивали, а что там? Он же был моложе. Он говорит, я сегодня пас. Вообще, к вечеру один лев пришел, я убил. Наверное, брат смотри, говорит, с тобой все хорошо. И они привыкли, что он любит говорить о войне, как кого-то он убивает, который посильнее его физически. И они решили, что наш младший брат что-то не очень. Дурное сердце. Любит гордиться там, как... Я уверен так, что они никогда не приходили говорить, покажи нам лев, который убил. Они сказали, фантазер вообще. Поэтому, когда он пришел туда, начали говорить работу, они сказали, что ты пришел сюда? Мы знаем твое дурное сердце. Написано в Библии. Я просто не читал, об этом не читать много. Мы знаем твое дурное сердце, ты пришел смотреть на сражение. Иди домой. Это значит, они не веровали, что он убивал львов. Так и сегодня, когда ты будешь творить большие чудеса, многие тебе не поверят. Когда ты скажешь, что ветеринар молился, ангел пришел, говорит, да, это дурное сердце. Конечно. Конечно. Когда ты скажешь, я молился, я связал того, выгнал. И тот хромой стал ходить, сказать, но когда ты наделал Рома, ты фантазер. Когда ты начинаешь действовать сверхъестественно, все почитают тебя фантазером. Вооружись этим. Я готовлю тебя к чему-то. Когда ты начнешь действовать и творить сверхъестественное, когда ты начнешь говорить об этом другим, которые присутствовали, всегда они будут сходиться. Все посчитают тебя фантазером. Скажут, дурное сердце у тебя. Ты с ангелами разговариваешь, ты кого-то там изгнал. Да, не то. И они смотрят на твою внешность. И то, что будет говорить, будет всегда отличаться от того, что ты как ты выглядишь. Скажи, ты изгнал этого Левиафана, вот, ты молился и слепо увидел. Мы видим даже, ты еле-еле тут сидишь. Нет, не ты. То есть Давид, Саул говорит, он был молодой и белокур. То он не выглядит воистину. Это как, ну, бывают такие мамины сынок, да? Вот, так ухожена мама погладит, он говорит, белокур и красивый, с красивыми глазами. То есть он не выглядит как полицейский. Но он говорит, когда я был позавчера, я медведь ударил, он умер. Братья сказали, не может быть. Итак, первый камень, это прообраз первой битвы или сражения, каждый призван будет сталкиваться. Это медведи и львы. Скажи, медведи и львы. А кто такой медведи и львы? Именно который будет противостоять всякому служению. Это первый. Всякое служение и всякое дарование от Бога, самый первый враг, который будет противостоять это медведь или львы. Поэтому в Библии мы читаем, когда в Псалтире написано,
Что ты будешь делать? Львов? Скажи громче. Попирать кого? Аминь. Попирать льва. То есть Господь уже запланировал нас на то, что когда мы начнем ревновать служение, львы появятся, и мы будем что делать? Попирать их. Слушай меня, пожалуйста. Давид, скоро я буду читать об этом, Давид скоро будет воевать с этим Голиафом и поражать его, потому что он враг, и филистимляне за ним. Правда? Но до этого, до Голиафа, он сначала говорит о том, что он кого-то уже победил. Смотрите, будьте внимательны. Самсон, один из Божьих генералов Старого Завета. Бог призывает его, и призывание Самсона звучит устами ангела, что он родится, будет на заре Божьей, и он будет освобождать мой народ от кого? Филистимлян. Первое, генерал Божий против филистимлян, это Самсон. Второй, который будет продолжать воевать и уничтожать филистимлян, это Давид. И вы заметите, прежде начать сваливать и убивать филистимлян, когда ему понравилась девушка, это была от Господа. Я говорю о Самсоне. И он шел с родителями, чтобы познакомиться. Кого он убил по пути? Льва. Первый. Кто противостоит всякое служение, всякое призвание и всякое дарование от Бога? Это лев, львы или медведь. Давайте спустимся в Новом Завете, на нашем языке. Что это за львы и медведи? Итак, Петр говорит нам, будьте осторожны, потому что враг ваш ходит как рыкающий лев, ища кого поглотит. На самом деле, самая первая категория людей, которые дьявол, как рыкающий лев, похоже на рыкающий лев, ищет, это люди, которые одарованы, которые имеют мощное призвание от Бога. Но вы сами смотрите. Если это его джунгли, он хочет сохранить под контролем, кого он будет как бы изанализировать. Обычно, которые там ходят, или те, которые имеют мощь от всемогущего Бога, чтобы сорвать эти джунгли и покорить сатане. Кому? Конечно, того он будет искать. Поэтому в этом местописании говорит о том, что именно первые, которые рассматривают дьявол, это люди, которые имеют призвание, серьезное, особенно серьезное призвание. Все люди, которые имеют такие призвания, как пророческое призвание. Не обязательно быть пророком, но даже быть сынов пророческих или действовать пророческое помазание. Сатана имеет тебя в виду. Не потому что ему не нравится. Нет, потому что ему не нравится то призвание и дар, который ты имеешь. Это опасно для него. Все люди, которые имеют именно призвание учительства, дьявол не любит их. Потому что они научат людей открыть им глаза. Учительство открывает глаза. А Бог, Сатана хочет, чтобы люди оставались слепыми и ничего не знали. Это самая первая атака, чтобы принести слепоту. Поэтому в Библии мы читаем, что дьявол, дух мира сего, ослепил умы людей. Слепота, дух слепоты, это то, что дьявол сначала высвобождает. Кто может идти против этого? Первый, это пророки. Второй, это учители. Они то есть самое первое, что они делают, это открывать людям глаза. Я переношу свет, когда я учу. Конечно. Люди, которые имеют служение исцеления и освобождения. Они выгоняют демоны, демоны кричат, потом возвращается сатана, говорит, что почему вы пришли? А нас выгнали. А кто это выгнал? Все. Поэтому люди, которые действуют служение или ищут служение чудес, они становятся опасны для дьявола. Не ты опасен, а то призвание и дары, которые ты имеешь, он это боится. Поэтому он ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотит. Итак, первое камень,
который попал в сумку, это прообраз, пророческий камень. Это первое сражение или первая битва, которая нацелена на то, что он сказал. Я львы и медведи убивал. Но каждый раз, когда ты начнешь убивать медведь и львы, тебе посчитают. За кого? За фантазера. Поэтому неудивительно, скоро будет тебе говорить, как ты там, кого исцелишь или кого выиграешь. Да, ты фантазер, это не то. Хорошо. Как ты узнаешь именно демонические атаки, которые, образно говоря, ты можешь сказать, что это лев, который атакует меня. Или медведь. Лев или медведь, прежде всего, атакует призванных людей через дух страха. Поэтому, когда лев атакует, если ты обнаружил его, что ты услышишь? Что? Лев начал рыкать. Кто не содрогнется? Это написано в Амосе. Бог параллельно говорит об этом. То есть мощное оружие у льва, это когда он дает голос. Он знает, что он голосом, он вызовет что? Страх, и ты оцепенеешь. Все, ты уже побежден. Поэтому все, что будут говорить люди, что будут делать люди, которые нацелены на то, чтобы нагонять на тебе страх, чтобы тебя оставили действовать, это и есть голос льва. К сожалению, некоторые из нас или из вас призваны, вас уже подавили на этом уровне. Потому что люди восстали, которые сказали много чего, и на тебя напал страх. И все. И с того дня решили не действовать в сверхъестественном. Помолюсь как-нибудь, да, пусть будет, что будет. Я делал то, меня начал. Нет, я не хочу. И еще хуже, если ты связан с теми служениями, которые я перечислил. Скажи, ты изгоняешь бесов? Все, а ты знаешь, они могут тебя мстить. Ты начнешь болеть, они начнут приходить к тебе домой, убьют твоих детей, будут тебя душить. Скажи, нет, меня не сказали. Григуар, ты исцеляешь больных, ты не заметили, что те, которые исцеляют эти болезни, приходят к ним? Ну, иди спроси колдуны, которые, они всегда говорят об этом. Я говорю, ну я же не колдун. Даже если болезнь вернется, но они перейдут не ко мне, они перейдут к тому, кто висит там. Потому что именно он взял на себя наш немощь. Это голос страха. Вот это есть голос льва. Парализующий тебя сразу, когда ты начинаешь ревновать о сверхъестественном. Многие, даже самые близкие тебе, будут говорить такие вещи, что ты лишишься сна. Говорят, нет, лучше просто ходить в церковь, сидеть там спокойно. Зачем мне рыпаться? Потому что устрашили тебя. А если еще сатана может менять здесь подход. Не только обычные или друзья поговорят с тобою, но люди, которые имеют где-то духовную власть, могут сказать тебе, мы прошли этот путь, мы тихо прошли. Ты хочешь сказать, что Бог дал тебе то? Ну посмотри, что с тобой. Мы посмотрим, что с тобой будет. Все. Все. Эти разглашения связывают тебя. Аллилуйя. Для пастырей. Он сказал, когда я пас овец моего отца, приходили то и другой уносил. Пастырь должен быть воинствующим в духе. Он говорит, я гонялся и возвращал. А если это лев восставал на меня, я бил его так, что убивал. Я хочу вас спросить. Вам кажется, что он правду говорит? Это нам сегодня понятно. Но все, которые слышали Давида тогда, вот этот красивый мальчик белокур, никто не веровал. Никто не доверял, он говорит, что этот ребенок ходит туда, сюда и кричит, что он кого-то убил. Никто. Поэтому, когда Самсон, слушай меня, пожалуйста, первый, кого Господь понял, чтобы истреблять филистимляне, в определенный период времени, это Самсон. Второй – это Давид. Конечно, он призывал Саула, но Саул не
не выдержал экзамен. Поэтому Давид пришел на сцену. Поэтому, когда Самсон по дороге именно к жене, будущей жене, убил льва, он сказал об этом родителям? Нет. Он молчал. Почему? Потому что они скажут: сынок, ну что с тобой происходит? Ты фантазер, что ли? Какой лев? Потому что тогда его сила и мощь еще не открылась на показ. Поэтому они бы не поверили ему. Поэтому, когда Давид это делал, никто не верил ему. Потому что его сила не начала открываться на показ. Но теперь здесь открывается. Итак, второй камень. Это вторая битва, с которой мы будем сталкиваться. Вторая битва. Это филистимляне. Скажи филистимляне. Итак, слушайте. Стратегия филистимляне заключается в том, что они кого-то воздвигают. Все они не вышли. Вышел один. Чтобы победить филистимлян, надо победить одного их представителя. Когда мы вернемся обратно в историю евреев, вы увидите, что филистимляне мучили этот народ годами. И так часто бывало, что когда они начали капризничать и грешить перед Богом, Бог убирал свою руку и давал их в руки кого? Филистимляне. Родители их страдали из-за этого. Дети из-за греха тоже страдали. Это было у Бога как враг, который Бог использует для наказания. О чем это говорит? Это говорит о наследственности. Вторая битва, которой призванный человек, с которой будет бороться и сталкиваться, это наследственные вещи, которые были у родителей. Скажи, гиганты их отцов. Вы помните об этом? Угу. Поэтому, когда Бог призвал Гедеона, чтобы идти воевать, он сначала сказал: иди, разрушь жертвенники Ваала, который находится во дворе своего отца. И только после этого Бог сказал: тогда создай теперь новый жертвенник для меня. Все, теперь ты можешь идти. То есть грехи предков, бесовские характеры предков, они будут преследовать человека. Как только ты начинаешь входить в сверхъестественном, то, что ты не замечал, всякие грехи или похоть, которые спали в тебе, которые дремали в тебе, они проснутся. Что произошло с Самсоном? Он женился, потом тут развод, потому что начал там разрушать и все. И потом вы заметите, как только он появляется, Бог определил для него эту территорию битвы и территорию победы, чтобы освобождать народ Божий от филистимлян. И Бог первый нашел для него там жену. Это было для Бога стратегия. Ну, он Бог. Бог может использовать любой путь, который нам порой кажется, что это обман. Богу это все равно. Он использует этот путь, чтобы он внедрился туда и начал там разрушать их, врага. Но второй раз, когда он вернулся, для битвы, а не для влюбленности. Но он, вы читаете, увидел одно это легкое поведение, влюбился. Увидел второе легкое поведение, влюбился. И все. Грехи, которые были в нем, беззакония, которые прятались в нем, они высвободились. Хотя он помазан, хотя он в служении, или даже на место сражения, он не может бодрствовать, потому что похоть дает себе знать. Поэтому, когда Бог ведет тебя в служение, будь осторожен. Даже место, где ты служишь, там появится искушение. И похоть, которая никогда ты не замечал в себе, она может дать о себе знать. Это произошло с Самсоном. Это произошло с Давидом.
Иногда некоторые духи могут атаковать нас, но видя, что мы где-то не очень опасны в духе против них, эти похоти спрячутся. Как только они чувствуют, что мы очень опасны для них, начинают действовать сверхъестественно для разрушения царства тьмы. Эти духи группируются, чтобы возбудить все похоти по наследству, которые пришли к нам. Смотрите, мужи Божьи, как они падали. Поэтому неудивительно, что человек вошел в служение, он начал чувствовать те искушения, которые не было у него до этого. Поэтому за служение надо молиться. Не потому что я умоляю вас во имя Иисуса, не потому что они плохие, нет. Чем больше Господь продвигает тебя в духе, чем больше искушений умножается. Не ты зовешь их. Я доказываю это здесь. Все, что было у родителей, всякие промахи, Сатана возьмет по зову крови, чтобы начать это бросать на тебя, возбудить в тебя. Не потому что ты плохой, но потому что то, что ты несешь в себе, это опасно для него. Второй камень. Это прообраз второго сражения, который связан с филистимлянами. Филистимляне – это наследственный враг, который Бог время от времени использует для того, чтобы учить нас брани. Вы не слышали? Угу. Не для того, чтобы наказывать нас, но для того, чтобы учить нас воевать. Поэтому всякий похоть, все, что пряталось, все, что ты 3 года тому назад не реагировал на это, не сильно реагировал на финансы. Есть финансы, нет финансы, но тебе было трудно, но ты прорвался. Как только ты стал апостолом, твое сердце начинает по-другому реагировать на финансы. Ты начинаешь хотеть много финансов. Ты не можешь понять. И вообще ты не будешь думать об этом. Это будет происходить как будто помимо тебя. Это духи. Они ищут, где зацепить тебя. А если эти грехи были у предков, все. Тебе придется поститься и молиться, чтобы преодолеть их. Иначе они преодолеют тебя. Всякий похоть финансы, похоть мужчины, похоть женщины, другие похоть, все восстает. Кто-то говорит, я чувствую себя спокойно в духе. Я не вижу, что у меня есть похоть. Хорошо, давай мы тебя рукоположим пастором. Я даю тебе слово, что через год ты обнаружишь, что ты становишься похотливый. То в том, то в другом. Ты не будешь знать почему. Ты будешь спокоен. Это называется атаки. Все, что было по наследству, которое пряталось, начнет подниматься. Это дьявол это делает, чтобы остановить твое призвание. Поэтому в данном случае филистимляне воздвигли кого? Голиафа. Голиаф есть представители филистимляне. Филистимляне – это враги по наследству. Враги по наследству. Конечно. И мы читаем, что он сказал: ты идешь против меня с этими, но я иду против тебя во имя Господне, чтобы преодолеть гиганты их отцов, то есть те, которые побеждали наших предков. Те грехи, которые мы вкусили в детстве, но потом мы оставили их, они вернутся. Все они пробудятся, как только ты начнешь заниматься духовными вещами. Ты не должен быть удивлен. Я готовлю тебя к этому. Это требует идти против них во имя Господне. Там потребуется много поста и молитвы, потому что эта война против похоти нацелена на то, чтобы ты умирал. Не враг тебя убьет, но посвящение делает тебя жертву перед Богом, и этим ты становишься более помазан, и ты начинаешь не реагировать на эти искушения. А если ты не убиваешь себя, они тебя одолеют. Там, где ты чувствительный, там, где ты силен, там ты согрешишь. Один человек сказал так: возьмите, Кеннет, давно это было, когда я был еще ребенком в духе. И сейчас тоже не очень взрослый. Мужи Божьи заметили так. Даже психологи. Возьмите человека,
ну, молодой человек, например, или девушка, ну, возьмем мужчин, молодой человек, который никогда не дружили с женщинами, никогда ни с кем не спал, он чист в этом плане. А возьмите другого человека, который женат, но уже 10 лет женат. И приведите их в то место, где их никто не видит. И пустите женщины, чтобы они начали искушать их. Кто первый попадется? Как вы думаете? Она правильно сказала. Это доказано. Женатый попадется. Почему? Потому что у него внутри есть этот вкус. Точно так, если возьмем женщины, а женщина, которая никогда к ней не прикасались, а другая, которая замуж, это, если пустят мужчины, ну, красивые такие, откуда-то понаехали. Вот, кто первый попадется, говорят, это доказано. Почему? Вы помните о пульте, который я говорил? Искушение это как пульт, телевизор. Ты нажимаешь. Если что-то соответственно находится внутри, она реагирует. Та, которая не трогали никогда, внутри нее нет этого. Она может быть в мысли думать об этом, но она даже будет реагировать, но с замедлением. А вот это она опытная. Она не грешила, она в семье, но все равно это контакт с мужчиной. Поэтому ее разум, ее тело как бы знакомо все эти переживания. Понимаете? Конечно. Конечно. Вообще об этом, зачем я об этом заговорил? Вы со мной? Аллилуйя. Итак, мы будем заканчивать, я, наверное, оставлю это на потом. Смотрите, то есть второй камень, это второе сражение, которое всякий начинает действовать, служить Богу, столкнется однажды. Имейте это в виду. Это побеждаем через смерть и посвящение, через посты и молитвы. Поэтому во всяком служении есть время, когда ты должен установить время, чтобы на какой-то период времени много поститься и молиться. Конечно, за себя. За себя. Много поститься и молиться за себя. Вы заметили? Иисус, прежде начать действовать, он постился и молился 40 дней. То есть особенно в начале, когда ты чувствуешь, что Господь к чему-то тебя зовет, и ты начал что-то делать, определи время, хотя бы полгода, хотя бы год, возьми пост за постами, пост за постами, пост. Потом ты можешь даже не поститься. Заметьте, что Иисус уже не постился. Скажи, филистимляне. Скажи, филистимляне. Итак, третий камень. Это указывает пророчески на третий вид чего? Сражение, которое всякий призванный и желающий действовать сверхъестественно столкнется. Третье сражение у Давида. Это то, что некоторые из вас могут сказать, и некоторые из нас. Когда он начал совершать победу за победой вместе с Саулом. И когда женщина начал петь и танцевать, Саул убил 1000, а Давид 10. Кто начал нападать на Давида? Саул. Итак, третья битва – это битва с людьми, которые выше тебя позиции. Поэтому надо молиться, что всякий Саул прошел рядом. Когда пути человека угодно Господу, то он может примирить его с Саулом. Поэтому в служении освобождения есть определенный дух, который называется дух Саула. Это тоже похоже на дух Каина. Они похожи. Кого Каин убил? Он был старше или младше? А Авель был младше. Кого Саул хотел убить? Давида. В служении царском кто старше? Саул. Старший захочет убить тебя. Не физически в наше время не убивают. Просто закрыть тебя что? Путь.
Я молюсь о себе. О, Бог помилуй, чтобы я никогда не преграждал пути для тех, которые Господь понимает. Это большое искушение, когда в твоей команде, или в твоей церкви, или в вашей группе кто-то, и ты видишь на показ Бог использует его сильнее тебя. Это очень большое искушение. Но за это надо воздать Богу славу. А вот тут мудрость и терпение святых, как написано в Откровении, это путь смирения. Бог иногда делает это специально, чтобы увидеть, насколько ты смирен. И тогда Он доверит тебе еще. Третья битва, третье сражение. Это сражение против Каина или сражение против Сауля. Всякий призван однажды появится Сауль на том пути, который старше тебя в этих вещах и докажет, что ты не можешь, и закроет тебе дверь. Как быть? Начать поносить его, начать оскорблять, начать негодовать. Слушайте меня, пожалуйста. Я говорил об этом. Я хочу пересоединить это сюда. Давид не знал, как уйти от войны с Саулом. Не знал. Прости меня, Господь. Но на сегодня я бы подсказал Давид, как ему быть. Эта война не длилась бы 2-3 года. Историки говорят, что преследование Саула Давидом длилось примерно 8 лет. И он скитался то туда, покой. Но несмотря на то, что он уже пророком был помазан. То есть в духе престол ждал его. Но физически престол будет занят другим человеком. То, что мы видим, не всегда есть на самом деле. Иногда тот, кого ты видишь, который действует, на самом деле он назначен. А поставил, то есть помазан, другой. Поэтому во времена Иисуса мы видим. Иисус помазан, поставлен Богом, чтобы быть лидером духовности по всей Израиле. Но на показ, кого мы там видим? Фарисеи. Фарисеи, они ходят, и люди клянутся перед ними. Вот они держат все. А на самом деле в духе, вот этот муж галилеяне, теперь все зависит от него. Но он не ходит в таких вещах, длинные одежды, он спокойно ходит, даже дружит, общается с мыторами. Как он может быть сыном Божьим? Он дружит с тем и с другим. Мы постимся, молимся, а этот кушает с мыторами. Вы слышали об этом? Поэтому не всегда. То, что мы видим на яву, то, что мы видим на показ, не всегда за этим стоит Бог. Иногда те, за которыми стоит Бог, спокойно сидят где-то. Поэтому надо быть осторожным с людьми. Ты не можешь знать, может быть, Бог действительно с ними говорил. Откуда ты знаешь? Ты-то не Бог. Бог не выдает секреты. Конечно, надо быть осторожным. Поэтому, когда мы становимся служителями, особенно пасторами, требуется особая мудрость и чувствительность к Божьим делам. Легко ошибаться. Легко ошибаться. Я видел людей, которые действуют вроде пастор или ведущий служитель. И рядом кто-то видит видение, пророчествует. И начинает бояться того. Говорит, я веду, а он и видит, а я-то не вижу. Поэтому то, что он скажет, я то и сделаю. Я скажу, ты что? Ты пастор здесь. То, что он видит видение, не делает его выше тебя. Но этого надо учить, это надо знать. Лидер домашней группы ничего не может делать, потому что тот пророчествует. Ну пусть пророчит себе на здоровье. Хороший возьмите, плохой отвергайте. Но ты види, ты же лидер здесь. Если поставлен и назначен. Конечно. Поэтому женщины пели песни в угоде поставлены Богом. Саул физически находясь еще там, думал, что нет, я все равно пока еще за старший. Нет, в духе вещи давно изменились. За старший уже другой. Поэтому он начал убивать его. Закрывать ему пути. Молись, чтобы когда Господь однажды поставит тебя ведущим, чтобы ты не закрывал пути людей.
Пусть Бог даст тебе другое сердце. Пусть дух Каина и дух Саула никогда не возьмет верх над тобой. Эти духи, они знамениты тем, что они очень ранимы. И вот это раны, что их не похвалили другого человека, Бог с ними не поговорил, а поговорил с сестрой. Я же тут вообще апостол. Как это Бог мне не говорит, а говорит ей. Что-то тут не то. И начинает нападки. Конечно. А Бог порой проверяет нас в смирении. 4-й камень. И мы на это закончим. 4-й камень. Хорошо, я не буду это читать. Я назначу только местописание. Вы можете посмотреть 1 Царств, 30 глава. Прочтете с 1 стиха. Ну, там вы определите, где 1 Царств, 30 глава, с 1 стиха. Там Давид приходит и слышит, что враги напали, увели и женщины, и то, и другой. Потом люди хотели по битву камнями, всегда он были виноваты. И погнались, мобилизировались. И написано, он укрепился Господом, побудил свои воины, и пошли, забрали все и вернули. Это 4 царство. То есть кто-то будет набрасываться на твое имение, на твои детей. Демоны начнут набрасываться на твои финансы. То есть какой-то период времени наступает, у тебя проблемы с финансами. То что-то украли у тебя, то машины сбили, то дом сжигли, то ребенок попал в катастрофе. То есть много чего начинает происходить. Для чего? Чтобы остановить его служение. Вы услышали об этом однажды? Кто-то где-то сказал, вот как ты начал служить в силе, я заметил, что начались разрушения дома. В семье уже мы не понимали друг друга. А все эти годы мы понимали друг друга. Все. Это атаки. И это была какая битва? 5-я битва. Это самая трудная. 5-я битва. Кстати, мы подсказали, чем должна была закончиться 3-я битва. Что должен был сделать Давида, чтобы эта битва с Саулом быстро закончилась? Вы знаете об этом? Конечно, он должен был убегать и прятаться у того, кто дал ему это положение. Никогда не забывайте те, которые продвинули вас в служение. Они однажды тебе пригодятся. Поэтому вы заметите, в конце концов, однажды, бегая везде, уже устал, в конце концов перебежал к дяде Самуил. Самуил сказал, да, хорошо, заходи в мой дом. Мы тут вообще молимся, просто отдыхайте. Они там служили, как обычно. И Сауль со своими слугами пришли туда. Как только они вошли во двор, помазание бросили, потому что прочее помазание, это воинственное помазание. Бросились на них и приковали к земле. Они голи всю ночь в истощении пророчествовали там. Когда они проснулись утром, сказали, все, уходим. Вот и они были побеждены. Если Давид знал об этом, он бы сразу на 3-й день туда и побежал. Война давно бы закончилась. Знаете, где вам прятаться, когда наступает 3-я битва? Ты сам можешь не преодолеть. Надо, чтобы кто-то заступился за тебя. И 5-й, в конце концов, это самое лютое. Пусть это будет домашнее задание для всех нас. Это война между Давидом и Авесаломом, его сын. Аминь. Слава Господу. Итак, я хотел поделиться с вами короткое наставление, которое называется «Подготовься к войне». Аллилуйя. Ищешь служение, ищешь дар, хочешь исцелять больных, пророчествовать, подготовься к войне. 5 штук у тебя будет. Это у всех.
у кого-то бывает сильнее, у кого-то бывает чуть-чуть незаметное, но так или иначе бывает. Аминь.